Radha Kundam Devaramaho Radhika Madhavasya Prato Yasya Pratitakupaya Sivratam Ratosya Vancha Kalpatrubhyascha Satitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Soundaja Kama Koti Sakala Jana Samala Dadi Chandra Koti Batsalya Matra Koti Vidasi Vitana Maudau Jasari Gambiram Bodha Koti Maduramani Sudaksi Madhavi Kakoti Gaudadev Sajiva Rasapade Dashitas Chaja Koti Anandalila Maya Vigrahaya Himadhi Divya Chavi Sundaraya Tasmai Mahaprema Rasapadaya Chaitanya Chandraya Namo Namaha Kanaka Jarada Gatro, Nila Suna Danetro, Mnigumala Malati Malo, Malati Kunda Malo, Taura Taura Besho, Nila Pitam Varesho, Smarana Britina Kunje Radhika Krishna Chandra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ramo, Hare Ramo. Sachinandan Gaur Hari Ki Jai Jai Sri Radhe. So first of all, I give pranams, Lord Sri Radha Gurudev, Nichi Lila Bhavesh, Shiva Bhakti Vedan, Narayan Goswami Maharaj. В первую очередь я предлагаю свои почтительные поклоны лотосным стопам моего Гурудева, и Лила Правишты Шрилы Бхактивиданти Нараяне Госвами Махараджи. Also, all devotees who have come, thank you very much, Hare Krishna. Спасибо всем преданным, что пришли, Hare Krishna. Okay, so what time do we finish? В какое время мы заканчиваем? 6 o'clock prasadam. Six o'clock prasadam. Okay, so please don't run away. Пожалуйста, не убегайте до конца лекции. So many new people here. Сегодня пришло очень много новых людей. And some old people also. И также есть уже и преданные. So, have to give something for everyone. Поэтому сейчас я расскажу что-то для всех. So this morning we came from China. Сегодня утром мы прилетели из Китая. So there's 1 month of Hong Hong Chong Chong. Целый месяц там был вот такой Hong Hong Chong Chong. Seeing so many white people in the audience feel a bit strange. Поэтому, когда я вижу столько много белых людей в аудитории, я немного смущаюсь. But anyhow, soul is not Chinese or Russian. Так или иначе, душа не является ни китайской, ни русской, ни какой-либо еще. Okay. Just like God is not Indian or Muslim or Christian, in the same way, soul also has none of these designations. Подобно тому, как Бог не является индийским, христианским или каким-либо другим, также и у нас нет такой телесной принадлежности. Okay, so God is a little far away from us, so first we should try to understand soul. Но Бог, Он сейчас находится немного вдалеке от нас. Сначала мы должны осознать нашу собственную душу. Just like if you take a glass of water from the ocean, you can get some idea how is the ocean. Подобно тому, как если вы начерпнете стакан воды из океана и попробуете, вы можете получить какое-то представление о том, чем является океан. So we understand a little bit who are we, then we can understand who is the Supreme Soul. Поэтому, если мы немного осознаем себя, мы сможем немного понять о Верховном Господе. So we can understand ourselves really only by going through the Vedas. Но самих себя мы можем понять только путем изучения Вед. How many people have heard of the Vedas? Сколько людей в аудитории слышали о Ведах? How many have not heard? Наоборот, давайте, кто не слышал? Okay, one maybe. Okay. Одна из этого. Хорошо. So Veda means knowledge. Веда означает знание. No, also very happy to be back in Russia. На самом деле я очень счастлив, что я снова в России. Always I come in winter. I didn't know Russia was so nice. Я обычно приезжал сюда зимой и даже не мог себе представить, как хороша Россия.
Veda means knowledge. Веда означает знание. So the soul's eternal perfection, that is called Veda. И вечное совершенство души, это и называется Веда, знание. So there's no difference between my Veda, your Veda, his Veda. Everyone's Veda is the same. И не существует различия между ведами. Нет такого, что мои веды, твои веды. Веда, она едина. All souls have the same constitution. И у каждой души есть свое вечное положение. We cannot say Christian souls, Muslim souls, atheist souls. This is false. Мы не можем сказать христианская душа, мусульманская душа или душа атеиста. Это все ложное воззрение. All Vedas are same. Все веды, они едины. So. Итак. In the beginning of creation, Krishna spoke the Vedic scriptures. В начале творения Кришна проговорил ведическое знание. So one may ask, well, why do we need the external Veda? I have my own internal Veda. И тогда человек может задаться вопросом, зачем же мне нужны внешние веды? У меня есть мои внутренние. Bhaktivinoda Thakur asked this question. Bhaktivinoda Thakur задает этот вопрос. Problem is, the Veda is completely revealed in some people, other people is partially revealed. Means in all most of us that Veda is now covered, so we cannot understand. Но проблема состоит в том, что кому-то ведическое знание раскрывается полностью, а кому-то частично. Мы не можем полностью охватить это знание, потому что мы покрыты. Tulsi Tashika, come and sit. Tulsi Tashika, проходите, присаживайтесь. Hare Krishna. Я говорю, вы встречаете гостей, но неважно. So we have forgotten that Veda. Но мы позабыли эти веды, эту веду. So Veda is inside us, but we have forgotten. Now it's covered. И веда, она пребывает в нас, но мы о ней позабыли, и она покрыта. Just like if you drop a piece of gold in the dirt, it becomes covered. You cannot understand that it's gold. Подобно тому, если мы уроним кусочек золота в грязь, мы не сможем распознать этого золота. So Krishna speaks the Vedic scriptures, the external Veda, to help us realize our internal Veda. Поэтому Кришна проговорил Веды, он проговорил внешние Веды, чтобы помочь нам осознать внутреннюю Веду. So there's no difference between the Veda spoken by the Supreme Lord and the Veda spoken by a perfected soul. They must be the same. И нет различий между Ведой, которые проговорил Верховный Господь, и теми Ведами, которые произносят совершенные души, они одинаковы. Understand? Понимаете, о чем речь? Anyone not understand? Кто не понимает? Very easy. Все очень просто. So, in the beginning of creation, Krishna spoke this Vedic knowledge to the first person, Brahma. И на заре творения Кришна проговорил ведическое знание первому сотворенному живому существу Брахме. So Brahmaji meditated on those instructions, followed those instructions. Then he realized, and what he realized, he spoke to his disciple Narad. И Брахма медитировал на это ведическое знание, и что он осознал, он передал своему ученику Нараде. Narad spoke to his disciple Vyas. А Нарада передал это знание своему ученику Вьясе. Vyas spoke to his disciple Madhvacharya. А Вьяса проговорил это знание своему ученику Мадхвачарье. So in this way, the Vedas came down to us from guru, disciple, guru, disciple. Таким образом, Веды нисходят к нам от путем передачи знания от ученика, от учителя к ученику. Okay. Then coming down through the civic succession, even to the present day. И это знание нисходит по цепи ученической преемственности до нынешних дней. И по Брахма Видья Висрута Anaya Shrutaya Saksha Brahma Vidya Visrutta Guru Parampara Praptam Vishwakatihi Brahmane. Therefore this Brahma Vidya, knowledge of the Supreme Lord, came to us through this Parampara. И это Брахма Видья, знание о Верховном Господе, приходит к нам по этой цепи. Okay, don't think that I made this up when I was coming on the plane here this morning. No. Не думайте. Don't think I invented all this when I was coming on the plane this morning. Не думайте, что я все это придумал, пока летел в самолете утром. This comes from the pipe. Это идет по трубе, по трубопроводу. So, if the pipe thinks I am giving, that is false, because he's not giving anything. Если трубопровод подумает, что все делаю только я, это неверно. So this knowledge really comes. This water comes from the reservoir. We are just the pipe.
Поэтому у этой воды, у этого знания есть определенный источник, а мы передаем его по трубопроводу. Understand? Понимаете? Just like we turn on the tap and we drink water here in Angarsk. Например, как здесь, в Ангарске, мы откроем кран и будем пить воду. Someone might say, why do I need to hear from this fellow here? I will go directly to the source myself. Кто-то может подумать, зачем мне нужно от него сейчас все это слушать? Я сам доберусь до источника. But do we have power to walk all the way to the mountains to get the one glass of water? Но есть ли у нас достаточно сил, чтобы преодолеть горные препятствия и попить чистой воды? No. That water will come to us through the pipe. Нет, это знание, оно приходит к нам по трубопроводу, то есть по цепи ученической преемственности. Okay, so therefore what we are speaking is not different from what we heard from our Gurudev. Поэтому то, что говорим сейчас мы, не отлично от того, что говорил наш Гурудев. But where did our Gurudev learn it from? He got from his Guru. Но откуда услышал все наш Гурудев? Он все познал от своего Гуру. In this way, from guru disciple, this knowledge, this nectar comes into our ears. Таким образом, от духовного учителя к ученику это знание приходит к нам путем слушания. So fortunate person gets chance to drink by hearing. Поэтому тем, кому повезло, они могут испить это знание путем слушания. Okay, any questions? Есть какие-то вопросы? Everyone convinced? Все в этом убеждены. Convinced, sir. Вы в это верите? Okay. It's very simple. Это все очень просто. Therefore, we have the Vedas, the original Vedic scriptures, we have the previous acharyas, and we should have living guru also. These three must be the same. Поэтому у нас есть Веды, есть духовные учителя прошлого и есть духовные учителя, которые живут в настоящее время. И все они говорят неотличные друг от друга вещи. But who taught you to speak Russian? Кто научил вас говорить по-русски? My parents, my parents. Who taught them? А кто научил ваших родителей? The same. All knowledge in this world we get through descending process. Поэтому все знание в этом мире мы получаем нисходящим образом. In the same way, knowledge of the Supreme Lord comes to us by this descending process of hearing. И таким же образом знание о Верховном Господе также приходит нисходящим образом путем слушания. Okay. So what does it say? What do the Vedas say? И о чем же говорят Веды? Beginning. Oh, we are not this body. Началом является то, что мы не являемся этим телом. Okay. What's your name, sir? Как вас зовут, господин? Роман. Okay. If I chop off your nose and throw it out the window? Если я отрежу вам нос и выкину его в окно. Feel the painful. Anyway, your nose will go out the window, but you will stay here. Так или иначе, ваш нос окажется снаружи, но вы останетесь здесь. Yes. If I chop off your hand, а если я отрежу вашу кисть и выкину ее, your hand will go out, but you will stay here. Рука будет там, но вы останетесь здесь. If God forbid, I chop off your arm, если мы пойдем выше, я отрежу вам руку и выброшу ее, you would stay here, but your arm would go out. Рука окажется снаружи, но вы будете здесь. Don't want to say because it's getting too violent. Не буду это говорить, иначе это звучит как насилие. If we chop off both your legs and throw them, если мы отрежем две ваши ноги и выкинем их в окно, so we are not the fingers, not the hand, not the arms, not the toes, not the leg. Суть в том, что мы не являемся ни пальцами, ни ногами, ни руками, ни другими частями нашего тела. Then who are you? Тогда кто же мы? We are the souls. Okay. So if I chop off your nose, don't cry. Поэтому не плачьте, когда я отрежу вам нос. We are not this body. Мы не являемся этим телом. This is first step in self-realization. И это первый шаг в науке самосознания. If we think we are this body, then we are no different from pigs, dogs, monkeys. Если мы отождествляем себя с этим телом, то мы ничуть не лучше свиней, обезьян и ослов. That soul has no birth, no death. И душа не рождается и не умирает. Ishvara angsa jiva abhinasi chetan amala sahasrabhinasi. Tulsidas said, oh, he is a part of the Supreme Lord. Tulsidas говорит, что душа является частичкой Верховного Господа. He is the living force.
Она является живущей силой. Source of life. Является источником жизни. Do you know, Raman, that your body is already dead? Вы знаете, Роман, что ваше тело уже мертво. You're already dead. Вы уже умерли. And the skin, meat, bone, hair. Кожа, волосы, кости. What is your body made of? Из чего состоит ваше тело? Stool, urine. Моча и испражнения. Meat. Мясо. Skin. Кожа. Bone. Кости. None of that has life. Но все это является мертвым, мертвой материей. So where does life come from? И откуда же происходит жизнь? In which form? All forms. Во всех формах. It comes from the Supreme Lord. From the soul. Нет, от души. What's the difference between a live dog and a dead dog? В чем состоит различие между живой собакой и трупом собаки? This the soul is living. Who are you? Так кто вы? I'm the soul. You are the soul. Вы душа. The soul has no birth and death. И у души нет рождения и нет смерти. Birth and death is only for the body. Рождается, умирает эти понятия только для тела. Just like sun, there's no for the sun there's no meaning of daytime or nighttime. Подобно тому, как солнце, для него нет таких определений, как день или ночь. For the soul, there is no such thing as birth or death. Таким же образом, для души нет таких определений, как рождение и смерть. He is not killed when the body is killed. Душа не умирает, когда это тело умирает. He is not fed when we eat. Но мы кормим душу, когда мы едим. He does not become wet when we drink. И когда мы пьем, душа не мокнет. He is eternal, full of bliss. Душа является вечной и исполнена блаженства. Okay, this is very nice knowledge. Хорошо, это совершенное знание. If we can understand even one drop of this, we'll never be unhappy again. Если мы поймем хотя бы каплю этого, мы будем вечно счастливы. If your parents died, would you be sad? Если ваши родители умрут, вы огорчитесь? Why? Soul has no mother and father. Почему? У души же нет ни матери, ни отца. In the moment when the soul, when the parents die, we not always remember about this. We are absorbed in illusion. Да, вы правы. Person thinks that they leave me forever and I will never meet again. But really, soul has no mother and father. Но на самом деле у души нет родителей. No children. Нет детей. No home. Дома. No country. Страны. Now that lady's looking very well. Вы почему-то очень сильно беспокоились, женщина. Очень сильно беспокоилась. I knew this was sick. А вы сейчас думаете, ну я же знала, что это секта. Really, if you think, soul has no mother and father. Но на самом деле задумайтесь, ведь у души нет родителей. Well, really, this body will have mother and father, but the soul itself, no. У этого тела есть родители, но есть ли родители у души? These things are only due to the body. Эти вещи находятся только в рамках телесной концепции. We should try to realize this. Мы должны попытаться глубоко понять это. Then in all situations we'll be happy. Тогда, что бы с нами ни происходило, мы всегда будем счастливы. Because our happiness will not depend on this world. Потому что наше счастье не будет зависеть от этого мира. Now we think, I'm this body. This is my wife. Сейчас мы думаем, это мое тело, это моя жена. I'm rich. I am poor. Я богатый, я бедный. I am good health, I am bad health. Я в добром здравии, в бодром здравии, я хвораю. I am good looking and successful. Я привлекателен и успешен. I am an ugly loser. Или я уродливый неудачник. All because of bodily identification. Но все это потому, что мы отождествляем себя с этим телом. Now we think if this body is happy, we are happy. Сейчас мы полагаем, что если это тело довольно, то и я счастлив. But this knowledge will give us constant happiness. Но знание, которое мы хотим представить вам, поможет вам обрести вечное счастье. In Bhagavad Gita, Krishna says, who gains the whole world does not become happy, who loses everything does not lament. He is called Stita Pragya, beyond material designation, liberated soul. В Бхагавад-гите Кришна говорит, что освобожденной душой является тот, кто
кто обретает весь мир, ни о чем не скорбит, и получая весь мир, тоже ни о чем не печалится. Everyone understand? Все понимают. Is that your wife next to you, actually? Кшанта Прабху, это ваша жена рядом с вами, нет? No, he's looking worried. Сейчас тоже жена обеспокоилась. Try to understand. Постарайтесь это понять. If we can understand this, really, we'll always be happy, always be satisfied. Если мы на самом деле это поймем, мы будем навсегда счастливы и удовлетворены. Even we become free from fear of death. We will have no fear of death. Мы не будем бояться смерти. Why? Почему? Because we never die. Потому что мы никогда не умираем. Okay. So when we die, we do not take anything with us. Когда мы умрем, мы ничего с собой не заберем. So we have not got the human form of life just to collect. Поэтому эта человеческая форма жизни дана нам не для того, чтобы мы просто все время что-то накапливали. So the Vedas describe there are 8,400,000 species of life. И в Ведах описывается, что существует 8,400,000 форм жизни. Jalajanava lakshanam istavaram lakshadim sate krimyal sankaridokyo pakshinam dasavakshanam trinksal lakshanam basava chakra lakshanam manava. 900,000 type of aquatics. Существует 900,000 видов пресмыкающих. 2,000,000 type of plants. 2,000,000 видов растений. 2,100,000 type of insects. 2,100,000 видов насекомых. Worms. Червей. Bacteria. Насекомых, бактерий. 1,300,000 type of four-legged. 1,100,000 type of four-legged animals. 1,100,000 видов различных четвероногих животных. And human beings. И также есть люди. We have been through all the species of life now to get the human form. И мы вращались через все всех этих видов жизни и сейчас обрели человеческую форму жизни. Роман, мы должным ли образом мы используем этот шанс? Не лгите. Depends on the person. Yes. If we only use this human form for eating, sleeping, mating and defending, really, then we are not humans, we are animals. Если мы растрачиваем нашу жизнь на еду, сон, оборону и совокупление, то мы являемся не людьми, а животными. Правильно, Джанова? Human being means free from those four activities. Человек, значит, тот, человеком является тот, кто свободен от этих четырех видов деятельности. Human being who does not engage in spiritual life is like an animal. И человек, который не занимается духовной практикой, является животным. Well, that is the difference of the human form of life and animal. Only human can do bhajan, can do spiritual life. В чем заключается разница между человеком и животным? Только человек может совершать бхаджан, то есть поклоняться Богу. Роман, вегетарианец? Роман, вы вегетарианец? Да. His friend also, yes. И ваши друзья тоже, да, ведь? No. Постарайтесь стать вегетарианцами. Only human can control mind and senses. Только человек может обуздывать, совладать своим умом и чувствами. Only human being can cross material enjoyment and keep his vision up. Только человек может пересечь материальное бытие и возвысить свои мировоззрения. So Supreme Lord is very kind. He's given us this human form. И Верховный Господь безгранично милостив, и поэтому он даровал нам эту человеческую форму жизни. Species, и после того, как мы побывали в различных 8 миллионах видов жизни, сейчас мы обрели человеческую форму жизни. Бхагаватам says, Бхагаватам сказано, the gates of liberation are open for those persons who have human form of life. Ворота освобождения открыты для тех, кто обрел человеческую форму жизни. Means that we still have to walk through the door. Но все равно мы должны пройти через эти двери. So, my dear brothers and sisters, don't waste this precious chance. Поэтому, мои дорогие братья и сестры, не теряйте этой драгоценнейшей возможности. If we die tonight, where would we go? Если мы умрем сегодня вечером, куда мы отправимся? How many sausages is out there? Сколько людей здесь едят сосиски? No sausage eating. Неужели нет? Okay, those are good.
Несколько лет. So if you die tonight, well, oh, she is one also, therefore she's looking at me. А, вот вы вот тоже сосиски, поэтому вы обеспокоены. If you die tonight, where would you go? Если вы умрете сегодня вечером, что будет с вами дальше? I don't know. Straight back to the lower species. Вы вернетесь обратно в низшие формы жизни. Would you take birth as an animal? Когда вы родитесь животным, вас убьют и съедят. You have to pay them. You have to taste the results of your activities. Вам придется вкусить плоды вашей предыдущей деятельности. Yes, mother. Да, пожалуйста. Down because Ну да, что-то в этом роде. Мы чиним беспокойство другим, поэтому мы тоже должны, на нашу долю тоже должны выпасть определенные страдания. Why are you born in Russia? Почему вы родились именно в России? Why you took birth as a woman? Женщины. Who's your husband? Вы замужем? Is he good or bad? У вас хороший муж? Нормал. Why is he normal, not excellent? Почему нормальный, а не отличный? Is that your son? Это ваш сын? Okay. You have children? Есть дети. Вам. Why you have that man as a son? Why you have that boy as a son? А почему именно этот ребенок стал вашим сыном? Why is someone has good health, someone has bad health? Почему кто-то находится в добром здравии, а кто-то постоянно болеет? Why some are born in wealthy families, others are born in poor families? Почему кто-то рождается в семье бедняков, а кто-то в знатной семье? This is the result of our past activities. Да, это является плодом нашей предыдущей деятельности. Do you believe in God, mother? Вы верите в Бога, матушка? Yes, you. Yes. Вы верите, да. Then why is it, if God is equal to everyone, why is everyone different? Почему, если Бог равно расположен ко всем живым существам, мы все такие разные? I never asked this question to myself. Now you can ask. Сейчас можно задаться. Why one child is aborted in the womb, the other child is born into a very good family? Почему одного ребенка абортируют, а какой-то рождается в почтенной семье? Must be the result of their past activities. Должно быть, он пожинает плоды предыдущей деятельности. So we should not think the soul is born along with the body. No, before this body, we were there. Поэтому мы не должны считать, что душа родилась вместе с этим телом. До этого тела мы уже жили. And after this body is finished, we will be there also. И после того, как мы оставим это тело, мы по-прежнему будем существовать. Видеям адьям сулабам судулабам плавам сукалпам гурукана дарам майна кулена насрикалпам кумсабдарит натарецат махам. This human form is like a boat. You cross the ocean of birth and death. Эта человеческая форма жизни подобна лодке, чтобы переплыть океан материального бытия. Please don't waste the form, the chance of the human form of life. Поэтому, пожалуйста, не растрачивайте впустую эту возможность, которая предоставляется в этой форме жизни. Okay, mother, sausages for dogs, not for human beings. Хорошо, матушка, сосиски, они для собак, а не для людей. Okay, so stop from tonight. Поэтому с сегодняшнего вечера... Stop from before tonight. Before dinner, stop. Поэтому перед ужином, вот с сегодняшнего ужина уже прекращайте есть сосиски. You have a human form, it's like a boat to cross the ocean of birth and death. Потому что эта человеческая форма является лодкой, на которой мы можем переплыть океан рождения и смертей. But boat needs captain. Но нашей лодке нужен искусный капитан. So we need proper guide. Нам нужен искусный, хорошее руководство. Someone who is not collecting in this world. Тот, кто ничего не накапливает в этом мире. He can give us proper guidance across this ocean. И кто сможет провести нас через этот океан. That is guru. Этот капитан является гуру. Guru is who gives us perfect advice. А гуру это тот, кто дает нам должное наставление. Because this world is many obstacles. Потому что в этом мире мы сталкиваемся с многими препятствиями. Lust. Вожделение. Greed. Жадность. Enviousness. Зависть. Birth, death. Рождение, смерть. So many problems. Очень много неурядиц.
So how to cross the ocean? Need guide. И как же это все преодолеть? Нам нужен какой-то руководитель, проводник. If you have boat and captain but no winds, not going anywhere. Но даже если у нас есть лодка и капитан, но у нас нет попутного ветра, мы далеко не уплывем. So need our own spiritual practices. И этот ветер является нашей собственной духовной практикой. The chanting of the holy names is like a breeze. То есть это воспевание святого имени, оно подобно ветру. One gets a human life, form of life, but does not cross the ocean of birth and death, simply kills themselves. Поэтому тот, кто обретает эту ценную человеческую форму, не прилагает усилия в духовной жизни, просто совершает самоубийство. Okay, and what are you doing? Chanting every day? Хорошо, я думаю, все вы каждый день святое имя повторяете. How many? Сколько кругов? Differently. Okay. Every day must do. Каждый день нужно повторять. Okay, dear people, this is some introduction to Vedic thought. Так, дорогие гости, это небольшое вступление в ведическую мысль. You have any questions? Есть какие-то вопросы? No question. Нет вопросов? That means everyone accepts everything. Это значит, что все принимают это знание. Yes, mother. Ready? Да, матушка, вы готовы принять? Ready to join the sect. Готовы присоединиться? Готовы присоединиться к секте? This is very okay. Digest. Хорошо переваривайте. Hear again and again and again and again. Слушайте это снова, снова и снова. If you don't understand, hear again. Sadai Sevya, Sadai Sevya, Srimad Bhagavati Kata, Yasya Shravana Matana Harishchitamasya. Always hear. Если вы что-то не понимаете, то слушайте это снова, снова и снова. But not just hear, but serve. Но не просто слушайте, нужно настроение служения. What I hear, oh, I follow. Это значит, то, что я услышал, ой, я этому проследую, я буду так делать. Anato pasanam sakshat bhakti yoga adoksana lokas amritam. Если вы постоянно будете слушать об этом, то все наши плохие вещи покинут нас. Поэтому, пожалуйста, начните практиковать. Особенно, если мы будем повторять святые имена, то мы очень быстро и легко все поймем. So the breeze of this Kali Yuga, that is the chanting of the holy names. Поэтому этот попутный ветер в нынешнюю эпоху Кали Югу является воспевание святого имени. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay, mother, don't chant, please. Пожалуйста, не повторяйте святое имя. Name is very dangerous. Это имя очень опасно. Radharani says, Kimbo Sunailesha. Who first put the name Krishna in my ear? Радхарани говорит, кто первым вложил имя Кришны в мои уши? Since that time I cannot concentrate on my household duties anymore. С тех пор я больше не могу заниматься своими домашними заботами. The sweetness of his name forcibly steals all my senses. Сладость этого имени похищает мои. All my senses. Сладость этого святого имени похищает все мои чувства. Name makes me weep. Это имя заставляет меня рыдать. My body shivers, my voice becomes choked. И мое тело сотрясается, и голос содрогается. So his name has such power, what will happen when I meet him? И если только его имя обладает таким могуществом, что же со мной произойдет, когда я встречусь с ним? Okay, mother, so don't hear the two syllables Krishna. Поэтому не слушайте два этих слова Кришна. So, that's some introduction. Это некоторое вступление. So yesterday was the appearance day of great personality. Вчера был день явления одной величайшей личности. Ганадхара Пандит. Ганадхара Пандит. I want to speak a bit about Ганадхара Пандит today. И сегодня я немного хотел бы поговорить о нем. New people also try to catch. Новые люди, пожалуйста, попытайтесь тоже что-то понять. So I'll try to speak in a way that people can understand. Я постараюсь представить все таким образом, чтобы новые люди тоже смогли все понять.
Скажите, пожалуйста, Бог является женского пола или мужского пола? Но он же не евнух. Anyway, it's described. He's not a transvestite. God everywhere is described as male. Везде Бог описывается мужского рода. The supreme male. Верховный и мужского пола. The supreme enjoyer. Верховный наслаждающийся. Everything in creation is for his enjoyment. И все это творение существует только ради его наслаждения. Have we created anything in this world? Создали ли мы что-то в этом мире? Have you created anything? Вы что-нибудь создали? But still we say mine. Но все же мы говорим, это мое. Even this body we did not create. Мы даже этого тела не создавали. Still we say my body. Но все же мы говорим, мое тело. My wife. Моя жена. My house. Мой дом. But really, we have not created anything, so how we can say anything is for ourselves? Если мы ничего не создали, как же мы можем говорить, что что-то создано для нас? So really, the soul is not an enjoyer. Поэтому на самом деле душа не является наслаждающейся. The soul is servant. Душа является слугой. If the soul thinks he's an enjoyer, he becomes a criminal. А если душа думает, я наслаждаюсь, то она становится преступником. If we take anything which does not belong to us, we become criminals. Если мы берем что-то, что не принадлежит нам, мы становимся преступниками. So in this world, if we think anything is mine, that is criminal mentality. Поэтому, если мы думаем, что что-то в этом мире нам принадлежит, то это и есть умонастроение вора. Raman, have you been to jail? Раман, когда-нибудь были в тюрьме? This world is a jail. Но этот мир есть тюрьма. This world is called Durga. Durga means prison house. Этот мир называется Дурга. Дурга значит тюрьма. All souls in this world are prisoners. Поэтому все души в этом мире являются заключенными. Some have gold chain, some have silver chain, some have iron chain. И у каждого, на каждом из нас надеты наручники, на ком-то золотые, на ком-то серебряные, на ком-то бронзовые. But really, the soul is not an enjoyer. The soul is servant. Но на самом деле душа не является наслаждающейся, душа является слугой. So who is the supreme enjoyer? И кто же является верховным наслаждающимся? That is God. Бог. Krishna, himself. Мы говорим Кришна. We all attractive. Все привлекающие. He is the Parampurush, the supreme male. Он Парампуруша, верховный мужчина. Mother, you male or female? Матушка, вы мужчина или женщина? No. Нет. Then why are you trying to enjoy this world? Почему вы пытаетесь наслаждаться этим миром? The soul has forgotten her female identity and now thinking I'm the enjoyer, I'm the male. Потому что душа забыла свою женскую природу и еду, и сейчас ведет себя как мужчина. Understand? Понимаете, о чем речь? Try and understand. Постарайтесь понять. Male is the enjoyer, woman is the enjoyer. Мужчина – наслаждающийся, а женщина – та, которая доставляет наслаждение. So soul is female. Поэтому душа женского пола. She is a servant. Слуга. But now we have forgotten our identity as servants and we think we are males. Но сейчас мы забыли о том, что мы являемся слугами и пытаемся наслаждаться. Таким образом становимся мужчинами. Are there any women in Angarsk? Есть ли какие-нибудь женщины в Ангарске? Not even one. Даже ни одной. All are trying to enjoy. Потому что все пытаются наслаждаться. Dominate. Exploit. Control. Exploit. Ну, то есть контролировать, эксплуатировать. Really everything is controlled and should be controlled and exploited by the Supreme Lord. Но на самом деле все это обязанности Верховного Господа. Understand? So. Понимаете? The Supreme Soul is Krishna, the Supreme Male. Так, верховный мужчина – это Кришна. Without having a female aspect, he cannot be complete. Но если бы у него не было женского аспекта, он был бы незавершенным. Because everything must be in the Supreme Lord, otherwise he is not complete. Поэтому, потому что все должно присутствовать в Верховном Господе, иначе он являлся бы несовершенным.
Therefore, he is bigger than the biggest, smaller than the smallest. Поэтому он является самым большим из наибольшего и меньшим из наименьшего. Okay. He is everywhere, all pervading. Он вездесущ. But he's also in one place also. Но также он пребывает всегда в одном месте. He has no beginning. У него нет начала. And he's the end of everything. Он является концом всего. All impossible opposites are possible within him. Для него нет ничего невозможного, и все невозможное сочетается в нем. Therefore, he is the complete independent personality. Поэтому он является полностью независимой личностью. But he also can become controlled, otherwise he's not complete. Но он также может находиться во власти кого-то, иначе он был бы незавершенным. So he's controlled by devotion. И поэтому им можно повелевать при помощи преданности. Most people think God is an energy. Большинство людей думают, что Бог это просто энергия. We say, no, God is not an energy. Но мы говорим, что Бог не может быть энергией. Because energy comes from somewhere. Потому что у энергии есть источник. And God is the beginning of everything. И Бог является началом всего и вся. So God cannot be an energy, he must be the energetic. Поэтому Бог не может быть энергией, он является источником энергии. Understand? Понимаете, что Well, Krishna is the source of all energy. Поэтому Кришна является источником всех энергий. He is the possessor and enjoyer of all energies. Он владеет всеми этими энергиями и наслаждается ими. Understand? Понимаете, о чем речь? Just say yes. Просто согласитесь. Because this is for some old devotees. Это уже для преданных. Therefore, Radhika Purnashakti, Krishna Purnashakti Mam, Dvivastu Vedmi, Shastra Padam. Krishna is the supreme energy, and he is the supreme energetic, and his supreme energy is Sri Radha. Krishna is the supreme energetic. Is his supreme energy. Итак, Кришна является верховным источником энергии, а Радхика является его энергией. You cannot have the energetic without energy. Невозможно, чтобы энергия была существовала отдельно от источника энергии. You cannot have the sun without the sunlight. Невозможно отделить солнце от солнечного света. You cannot have the incense without the smell of incense. Невозможно, чтобы было благовоние и не было запаха благовония. You cannot have the supreme Lord without his energy. И также не может существовать Верховный Господь без своей энергии. That is the philosophy of half a chicken. Это называется философия половины курицы. Сейчас мы обеспокоены. Философия половины курицы. There was a foolish farmer. Был один глупый крестьянин. He thought the head is eating all my food and the egg back is giving eggs. Он думал, что эта глупая никчемная голова ест мою еду, а из задней части идут яйца. И поэтому он отрубил ту часть, которая ест. I will save money and only win. So he cut the chicken in half and threw away the head and kept the back half of the chicken. И он подумал, что я сэкономлю деньги, если переднюю часть курицы, которую ест, отрублю и выброшу, оставлю только заднюю. Why came so late? Почему вы так опоздали? I was here. Okay. We were waiting for you, thinking of you coming here. Мы же ждали вас, мы думаем, что вы придете. Stop drinking? Вы больше не пьете? Okay, great. Отлично. What is that? Результат налицо. Слава Богу. So, we cannot have half a chicken, we have to have the whole chicken. Мы не можем принять только половину курицы, нам нужна вся курица. If God is the Supreme Father, that is only half the chicken. Поэтому принять только то, что Бог является Верховным Отцом, это только половина. He must be the Supreme Female also. Он должен быть также Верховным Мужчиной. Прошу прощения, должна быть также Верховная Женщина. So the Supreme Male, the Supreme Energetic, that is Krishna. Поэтому Верховный Источник Энергии, Верховный Мужчина, это Кришна. And the Supreme Energy, that is Radha. А Верховная Энергия, Радха. You must have both, always. Нужно всегда их видеть вместе. But many people only worship energy. Много людей поклоняются только энергии. Like Christians. Подобно христианам. Jews. Muslims. Мусульманам. They only accept the energy of God, not they only accept the Father, not the energy.
Они принимают только Отца, но не энергию. Is God everywhere, Brahman? Является ли Господь вездесущим, Брахман? То есть Он присутствует везде. Everywhere, everywhere. Везде, абсолютно везде. Is this God? Кто из нас? Это Бог? Это Бог? Он присутствует в этом. Is this Him? Но это Бог? Нет. Why not? Почему нет? This is His energy. Это Его энергия. The individual soul, us, and this world is the energy of God. Мы индивидуальные души, и этот мир является Его энергиями. Materialists only accept the energy of God. И материалисты принимают только энергию Господа. Half a chicken. То есть половину курицы. And some people accept only God the Father, nothing else. А некоторые люди принимают только Бога Отца и ничего больше. Half a chicken. Это другая половина курицы. But we accept both halves of the chicken. Но мы принимаем обе эти половины. The Supreme Lord and His energy. Верховного Господа вместе с Его энергией. Without the energy, you cannot, without the sunlight, you cannot see the sun. Потому что без солнечного света невозможно узреть солнце. You cannot see the sun. Yes. Without Krishna's energy, you cannot see Krishna. И также без энергии Кришны мы не узреем самого Кришну. Without Krishna's energy, you cannot serve Krishna. И без энергии Кришны мы не сможем служить Кришне. So His energy is called Radha. И Его энергию зовут Радха. We worship Krishna, we worship Krishna with His energy. И когда мы поклоняемся Кришне, мы поклоняемся Ему вместе с Его энергией. Understand? Понимаете, о чем речь? What's her name? Как вас зовут? Света. What? Understand a little bit? Понимаете немного? Vegetarian? Вегетарианка? Chant a little bit? Повторяйте святое имя. Okay. So, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Hare means the energy of Krishna. Hare – это значит энергия Кришны. Of course, Krishna has unlimited energy. Конечно, Кришна обладает безграничным количеством энергии. Krishna Ananta Shakti, Tintu Badan, Chit Shakti, Jeev Shakti, Maya Shakti Nam. Krishna has unlimited potencies, but three are main. У Кришны есть безграничное число энергии, но три являются главными. The material energy, this world. Материальная энергия, этот мир. Us, the soul. Мы души вторая. We are called Jiva Shakti. Мы называемся Jiva Shakti. And the spiritual potency. И духовная энергия. And the spiritual world is only spiritual potency. И в духовном мире пребывает только духовная энергия. In Golok Vrindavan, the abode of the Supreme Lord, there is no material earth, water, fire, air, ether. Everything is Jiva Shakti. В духовном мире на Голоке Вриндаване нет материальных элементов, таких как огонь, вода, воздух, эфир, огонь. Но там есть только чит-шакти. So, all these shaktis have their source, that is Sri Radha. И у всех этих шакти энергии есть источник, и этот источник называется, является Шри Радха. Even if you don't understand any of this, it doesn't matter. Даже если вы ничего этого не понимаете, не важно. If you run through an incense factory, you come out on the other side. Something will be done. Если вы пробежите по заводу, где изготовляют благовония, и выйдете из него, то что-то, какой-то запах на вас останется. Поэтому, когда мы сидим на подобных повествованиях, даже если мы ничего не понимаем, не переживаете. So people thinking, I don't understand, don't think like that. Не думайте, что я ничего не понимаю. Result will be there. Результат будет. Our Gurudev's guru, his name was Bhakti Pradhyan Kesava Goswami. Духовный учитель нашего духовного учителя, его звали Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж. He had a very dear god brother, Сева Виграха. У него был очень дорогой духовный брат по имени Сева Виграха Прабху. Сева Виграха Прабху. He is the embodiment of service. Значит, обитель служения. He was always serving. Он полностью вручил себя служению. Guru said, no one saw him sleep. Гурудев говорил, что никто никогда не видел его спящим. Он всегда повторял святое имя, готовил, убирал, организовывал что-то. Говорил какие-то повествования, воспевал святое имя. When our Gurudev's Gurudev made his temple, he made the door, the gate. He called it Narahari-tora. Means if you want to see the Supreme Lord, you have to serve like him. И когда наш Парам Гурудев, он построил храм, и над воротами он сделал такую вывеску, что в переводе значит,
Если вы хотите, if you want to get Krishna, we have to serve like that. И на вывеске было написано, что если вы хотите обрести Верховного Господа, вы должны служить так, как служит Он. Mother, who you cook for? Матушка, для кого вы готовите? For myself. Стыдно. Who you eat for? No, for yourself. Нет, для себя. Family means extend itself. Семья – это значит распространение, экспансия себя. Who you eat for? Для кого вы едите? For myself. Who you cook? Who you shop for? А для кого по магазинам ходите? Who you clean for? Для кого убираетесь? Who you sleep for? Для кого спите? Who you earn money for? Для кого зарабатываете деньги? Everything for yourself, да? Все ради себя, да, жизнь? That's called the true life. Такова материальная жизнь. What we do for God? А что мы делаем для Бога? Don't worry, I'm the same as you. I'm also not. Не переживайте, я же такой же, как вы. That's why I like it. I'm not worried. Means we don't do anything for Supreme Lord. Это означает то, что мы ничего не делаем для Верховного Господа. And he's the soul of the soul. Но он же является душой всех душ. That's why no matter what we do, we're never happy. That's why no matter what we do, we're never happy. Поэтому, что бы мы ни делали, мы все время несчастны. Но вот в целых играх, а Прабху постоянно служил денно и ночно. И однажды он заболел. И через 3-4 дня, его дни были сочтены, через 3-4 дня он должен был умирать. Были проблемы с его пищеварением. So Pangurya took him to a famous Ayurvedic doctor. И Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж отвел его к известному доктору Аюрведы. И этот доктор Аюрведы, он сказал принимать ему каждый день большую ложку топленого масла, ки. Большую ложку. Our Gurudev's Gurudev, Param Gurudev, he said, what, are you foolish, are you mad? You cannot even digest water and you are giving ghee. И тогда наш Парам Гурудев, то есть гуру нашего гуру, сказал, что ты просто сошел с ума, он даже воды не может переварить, а ты ему даешь топленое масло. Он даже воды не переваривает, а ты даешь ему хи. Но доктор сказал, да, 99% пройдет через него, но 1% останется. И определенную силу ему это придаст. И вторую ложку он примет в обед. 99% у него выйдут. 1 останется, и уже будет 2%. И вначале духовная жизнь такова. Таковы мы вначале. Как грибы. Someone else. Good class. Спросишь кого-то, понравилось тебе лекция? Great, I feel very happy. Замечательно, так классно себя чувствую. What was class about? Ну, о чем там речь-то шла? I don't know, I don't understand anything. Не знаю, ничего не понял. So the beginning of class would be like that for us. Поэтому вначале вот такого. So today's class would be like that for a lot of people. Поэтому сегодня все вот будут такими после лекции. Krishna is the supreme energetic, Radharani is the supreme energy. Итак, Кришна является верховным источником энергии, а Радхарани является верховной энергией. Therefore, God is important, but His energy, we think, is maybe more important. Поэтому Господь, конечно же, важен, но наше видение таково, что Его энергия важнее. Without energy, you cannot do anything. Потому что без энергии невозможно предпринять что-либо. Without His energy, even God cannot do anything. И даже Господь без своей энергии не сможет ничего сделать. Krishna does everything through His energy. Кришна совершает все свои деяния посредством своих энергий. Natasha Karam Kananam Chibite Natat Samast Nachata Atyadika Chibite. Nice verse in the Upanishad. The Supreme Lord never does anything. Хороший стих из Упанишад. Верховный Господь ничего не делает. He is the non-doer. Он не является деятелем. Everything He does by His energy. Он все совершает посредством своих энергий. He desires to create, his Maya Shakti creates. Только он пожелает что-то сотворить, его Maya Shakti тут же творит.
He is not doing anything, only desire. Но it's your mantra. При этом он ничего не делает, он только пожелал. Create. Создать и создается. Echo Bahusham. I want to become many. Then the Jiva Shakti produces many individual souls. Я хочу стать множеством, и тогда его энергия, Джива Шакти, производит индивидуальных душ. Когда Кришна думает, я хочу наслаждаться, how does he enjoy? Каким образом он наслаждается? Not in this world, it's still in you. Krishna's enjoyment is not in this world, it's still in you. Кришна наслаждается не в этом мире из мочи и испражнений. Krishna has a spiritual body. Krishna has a spiritual body. У Кришны духовное тело. Right, Tulsi? Правильно, Тулси? So his enjoyment is not material. Поэтому его наслаждение не является материальным. So Sivaya Krishna Pranaya Vrikati Ladini Shakti Asma Dikatunava Pura Deha Vedam Gato. When the Lord Supreme Lord desires to enjoy, immediately that desire manifests in the form of Sivaya. И когда Верховный Господь пожелает наслаждаться, тут же проявляется его энергия наслаждения, Шри Радха. She is the source of all enjoyment for Krishna. Она является источником всего наслаждения для Кришны. She is the source of all service to Krishna. И она является источником всего служения для Кришны. She is the form of love of Krishna. И она олицетворенная форма любви к Кришне. You want to love God, Mr. Shiva? Вы хотите полюбить Бога? Without mercy, Radharani, no one can. Без милости Радхарани никто не сможет. So anyway, lucky hearing something. Так или иначе, нам очень повезло, что мы можем что-то услышать об этом. Okay, no, 1% remember, the two syllables Radha. Ну, так или иначе, 99% уйдут, а 1% останется. Итак, помните, два слова Радха. Okay, so in this Gaudiya Sampradaya we give so much importance to Radharani. И в нашей Гаудия Сампрадая мы уделяем большую важность именно Радхарани. И вчера был день явления Шримати Радхарани в этом мире в облике, в образе Шри Гададхары Пандиты. Я приношу свои извинения перед новыми людьми, но, пожалуйста, постарайтесь что-нибудь понять. Krishna appeared 5,000 years ago. Кришна приходил в этот мир 500 лет назад. Why would he come in this material world? Зачем он приходит в этот материальный мир? Was there some shortage in Goloka Vrindavan? Думаете, в духовном мире на Голоке Вриндавана чего-то не хватает? Did he run out of smetana that he had to come here? Не Диманат, может, ему сметаны не хватало, что он сюда пришел? Why would the Supreme Lord bother coming to the material world? Зачем же Верховный Господь исходит в этот материальный мир? Here is only birth and death. Этот материальный мир является здесь только рождение и смерть. Any happiness is temporary. И здесь есть только временное, мимолетное счастье. Why does Krishna come to this world? И зачем же тогда Кришна приходит в этот мир? In Christianity we say Jesus is the Son of God. В христианстве мы говорим, что Иисус является сыном Бога. If the Son of God can come to this material world, why not God Himself? Если Сын Бога может прийти, почему не может явиться Сам Господь? Мы не можем сказать, что это невозможно. Comes age after age. Поэтому в каждую эпоху Кришна приходит. Знаменитый стих Бхагавад-гиты. Арджуна, ты его уже выучил? Krishna says, when there is an increase in your religion and a decrease in religion, I manifest myself in this world. Это в стихе Кришна говорит, что когда религия приходит в упадок и воцаряется безбожие, я лично не схожу в этот мир. Krishna comes at every age. Поэтому в каждую эпоху приходит Кришна приходит. Many people think Hindu is worshipping many gods. False. There is one God. Многие люди думают, что индийцы поклоняются многим богам, но это неверное представление. Поклоняются только одному Богу. He accepts different forms according to the necessity. Но в зависимости от того, что Господь хочет сделать, Он принимает различные образы. Like Rama. Рама.
Зокрема, if you go to a football match, what do you wear? If you go to a soccer match, what do you wear? Football. А якщо ви відправитесь на футбол, що ви одягнетесь? You wear football uniform. Во что вы оденетесь? Вы оденетесь в спортивную форму. If you go to a wedding, you wear. А если вы отправитесь на свадьбу, вы будете при галстуке. It's the same person. Но вы остаетесь при этом одним и тем же. With football match, different mood, different outfit. Но если вы отправитесь на футбол, то там немного другое настроение. And in wedding, а если на свадьбу, different outfit. Вы будете выглядеть по-другому, там другие настроения. Funeral also different. И также, если вы отправитесь на похороны, там все будет иначе. In the same way, the one supreme truth has many forms, many incarnations. Таким же образом, одна абсолютная истина принимает различные образы. But he is one. Но он один. Not many. Множество, понимаете? So the source of all those incarnations, the source of everything that is Krishna. И источник всех этих воплощений является это Кришна. In Bhagavad-gita he says, aham eva sam eva gri manati apsara satparam tatpasya padu kitla yopishyasta asmi aham. In the beginning was only me, Krishna said. Krishna говорит, вначале был только я. What you see in this creation is only me. И все, что вы видите в этом творении, это тоже только я. And when everything is finished, only I will be. И когда все это творение закончится, останусь только я. Who is the source of everything we see, spiritual and material? Потому кто является источником всего материального и духовного, что предстает нашему взору? No matter which, who is it? Кто это? Krishna. Okay. So, he came 5,000 years ago. Итак, он приходил 500 лет назад. Он приходил 5000 лет назад, простите. He came here because we have forgotten him. И он пришел сюда, потому что мы позабыли о нем. We cannot understand him unless he appears before us. Мы не сможем его понять до тех пор, пока он сам не явится перед нами. Роман, how much money I have in my pocket? Роман, сколько денег у меня в кармане? Not so much. You'll guess for millions of years, but you'll never know until... Миллионы лет вы можете догадываться, но так вы так и не узнаете до тех пор, пока я сам не покажу вам. Добавок всего у меня китайские деньги, поэтому вы точно не догадаетесь. Вы со мной находитесь в одной и той же комнате. Но Верховный Господь на миллионах. В миллионах и миллионах миль от нас в духовной обители. We cannot understand him by his material mind or sense. И своим материальным умом и чувствами мы не сможем понять его. He is very kind. He comes to this world and reveals himself. Его милость не знает границы, поэтому он исходит в этот мир и открывается нам. What does God look like? Как выглядит Господь? Right. If you go in any church, any synagogue, any mosque, no picture. Если вы отправитесь в церковь или в мечеть, вы не увидите никакого изображения Господа. Как мы можем полюбить Его, если мы даже не знаем, как Он выглядит? Хотите жениться на моей сестре? Может, она уродина? На самом деле, да. We cannot love someone unless we know them. Мы не сможем полюбить кого-то до тех пор, пока мы не познакомимся с ним. Моей сестре этого не переговаривайте. Мы не сможем полюбить личность до тех пор, пока мы не увидим ее. Если сказать, думай о Боге, это невозможно, потому что мы даже не знаем, как Он выглядит. Lord Jesus said, love God with all your mind and heart. Господь Иисус говорил, возлюби Бога всем своим умом, всем умом и всем сердцем. How can we do that if we don't know him? Как мы можем этому проследовать, если мы не знаем Его? Поэтому Он безгранично милостив. 5,000 years ago, и 5000 лет назад Он явился. He gave many instructions. И оставил много наставлений. And the most important is, man mana bhava mad bhakto madhaji man. Arjuna always think of me. Самое главное из них было, о, Арджуна, всегда думай обо мне. Малати, thinking of Krishna? Малати, вы думаете о Кришне? Never. Иногда, да нет, никогда не думаешь. Think of Krishna.
Remember Krishna. Думать о Кришне, памятовать о Кришне. If we love someone, we think of him. Если мы любим кого-то, мы всегда размышляем о объекте нашей любви. We think about mothers and fathers, brothers and sisters. Мы думаем о родителях, братьях, сестрах, wife, жене, dog, собаке, мужьях. Krishna, но только не о Кришне. No love, no relationship. Потому что нет любви и нет отношений. So 5,000 years ago, Krishna came and said, "Think of me, remember me." И 5,000 лет назад Кришна пришел и наставил, думай обо мне, помни меня. But how to do, he not said. Но как это сделать, он мне объяснил. Спасибо. Try to be vegetarian. Постарайтесь стать вегетарианцами. Just remember that. Просто помните об этом. So, 500 years ago he came again. Но 500 лет назад он пришел снова. This time in the form of Chaitanya Mahaprabhu. И в этот раз в образе Шри Чайтаньи Махапрабху. So when Krishna came in the form of Chaitanya Mahaprabhu, he came in the form of Guru. В этом образе он пришел как Гуру. He is the one that taught us Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. He taught us how to develop love of Krishna. И именно он научил нас, как развить любовь к Кришне. So when he appeared, of course, Radharani appeared with him. И когда он явился, конечно же, и Радхарани тоже не зашла с ним. God never appears alone. Господь никогда не приходит один. The sun never comes without the sunlight. Солнце никогда не встает без солнечного света. So Krishna cannot appear without his potency. Поэтому Кришна не мог бы явиться без своей энергии. That Parashakti, that is called, Radharani came in the form of Gadadhar Pandita. И эта Парашакти Радхарани пришла в образе Шри Гададхара Пандита. И вчера был день явления Шри Гададхара Пандита. И сегодня я хотела вам поговорить. Потому что он является источником всей преданности. И это не очень-то хорошо для нас, если мы не будем о нем говорить. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shiva Sati Gaura Bhakti Vrinda. So we try to remember Gadadhara Pandita every day. Каждый день мы стараемся помнить о Шри Гададхаре Пандите. He is the guru of all devotees. Он является гуру всех преданных. Especially there is two types of devotion. Существует два вида преданности. Chaitanya Charitamrita says, If you sudden bhakti do it to prakar, ek vidhi bhakti aragnugaba. There are two types of devotion. Существует два вида преданности. One is called Vaidhi bhakti, one is called Raganuga bhakti. Vaidhi bhakti and Raganuga bhakti. Vaidhi bhakti means out of fear. Vaidhi bhakti значит следование из-за страха. Mother, you want to go to hell? Вы хотите отправиться в ад, матушка? Хотите отправиться? Тогда поклоняйтесь Кришне. Okay. Хорошо? Good. Хорошо. This feeling is called Vaidhi Bhakti. И это чувство страха является и называется Vaidhi Bhakti. No love. Не из-за чувства любви. Not so much relationship. И у нас нет особых отношений. Но практикуя Vaidhi Bhakti, человек понимает, что это лучше всего. This type of devotion is weak. Но такой тип преданности достаточно слабый. Because it's based on rules and regulations. Потому что он основан на чувстве страха, и из-за этого он следует правилам предписания. But still, anyone who even develops that in this world is very fortunate. Но даже если кто-то разовьет такое настроение в этом мире, он очень удачлив. Like Chaitanya Mahaprabhu taught us, I nanda kanujaka kinkaram patikam mambasada. О, Кришна, I forgot you, I came to this world of birth and death. Как Чайтанья Махапрабху наставил нам, о, Кришна, я позабыл тебя, и поэтому попал в этот мир рождения и смертей. О, Кришна, I'm yours, but I forgot you. I came to this world of lost life. О, Кришна, я твой, я вечно принадлежу тебя, но я попал в этот мир и позабыл о тебе, и потерял тебя. Why are you not in the spiritual world? Почему мы не в духовном мире? With God. С Богом. All souls belong there. Мы же все принадлежим тому миру.
How did the eternal soul come to Irkutsk? Как же вечная душа смогла попасть в Иркутск? How is it possible? Как такое возможно? That is forgetting Krishna. Это из-за нашего забвения о Кришне. Forgetting Krishna is the cause of bondage, remembering him is the cause of liberation. Поэтому забвение Кришны является причиной рабства, а памятование о нем является причиной нашего освобождения. Вы помните о Кришне, Роман? Попытайтесь. Но мы его не любим, поэтому и не можем памятовать о нем. Так такой вид преданности называется Вайдхи Бхакти. Он очень слаб. Все же он необходим. И сейчас все мы находимся именно, практикуем именно этот вид преданности. Но мы также должны знать, что существует иной вид преданности. Называется Рагатмиха. In the spiritual world, all the souls there have pure and perfect devotion to Krishna. В духовном мире все обладают чистой, совершенной преданностью к Кришне. Our bodies are made of stool in Europe. Наше тело состоит из мочи и испражнений. But there, in the spiritual world, all souls have divine forms. Но тела обитателей духовного мира имеют божественный образ. What are their bodies made of? И из чего состоит их тело? What's your name, sir? Как вас зовут, господин? Edgar. Okay. In the spiritual world, is that your mother? Это ваша мама сидит рядом. Okay. Is that your son? He's huge. Он же взрослый у вас. How come I never saw him before? Почему я его раньше никогда не видел? Where have you been hiding? Где вы прятались? Преступник. Преступник. In the spiritual world, their bodies are made of love of Krishna. И тела обитателей духовного мира сотканы из любви к Кришне. They cannot forget Krishna even for a moment. И даже на мгновение они не могут позабыть о Кришне. Their bodies are made of attraction to Krishna. И их тело сотканы из привлечения к Кришне. Our bodies are material, therefore we love material engagement. Наше тело материально, поэтому мы постоянно увлекаемся в материальной деятельности, в материальные наслаждения. Но их тела подобны Кришне, полностью духовны. Поэтому их никогда не привлекают материальные наслаждения. Хорошо? Итак, их тело соткано из чистой любви к Кришне. We cannot imagine how much they love Him. Мы даже представить себе не можем, насколько они любят его. The coward boys will give up their lifetimes, millions of times, just to take one piece of sweat off Krishna's brow. Гуру Махарадж говорит, что мальчики-пастушки отдадут миллионы жизней просто за то, чтобы обрести капельку пота с лба Кришны. They're willing to suffer unlimited misery just to give one drop of happiness to Krishna. И они будут безгранично страдать просто, чтобы даровать каплю счастья Кришне. How much they have loved. И вот мы можем себе представить, насколько они любят его. Like we love our bodies, like we love our paraphernalia, they love Krishna millions of times more than that. Мы любим наше тело и все, что ему сопутствует, но они любят Кришну в миллионы раз больше. Like a fish out of water, what does he do? One moment without Krishna, they become restless. Подобно как рыба на суше, она просто теряет жизнь, так же и они, когда находятся в разлуке с Кришной, теряют покой. Even in dreams, they never think of anything else except Krishna. Даже во сне они не могут думать о чем-то другом, кроме как о Кришне и его деяниях. Like millions of rivers enter the ocean is not satisfied. No matter how much they chant his name, see his form, hear his voice, they are never satisfied. Подобно тому, как миллионы рек впадают в океан, океан не удовлетворен, так же и они, сколько бы ни созерцали Господа, не слушали его имя, они не удовлетворены. They love Krishna like they think Krishna is my son, Krishna is my friend, Krishna is my beloved. Они любят Кришну и считают, что он их друг, сын, возлюбленный. Like this world, but the complete opposite. Как в этом мире, но только с точностью да наоборот. Because this world is the shadow of the spiritual. Потому что этот мир является тенью духовного мира. They think Krishna is my son. Они думают, Кришна мой сын. They feed him. Они его кормят. Chastise him. Отчитывают. Teach him. Учат.
There is one devotee, Bhaktisiddhanta Babaji Maharaj. He had a mood of affection like a parent towards Krishna. Он был в настроении родительской любви к Кришне. So nighttime they would hear him teaching baby Krishna the alphabet. И ночью преданные слышали, как он учил маленького Кришну алфавиту. They would hear all night teaching baby Krishna. Преданные слышали, как всю ночь он учил божество Кришну алфавиту. We cannot imagine that, but we can hear something. Мы не можем себе такого представить, но мы можем об этом послушать. So that is called Raga. И это называется рагатника. And in this world, who desires to serve Krishna like that, but following that is called Raganika. И те, кто в этом мире хотят служить так и следуют такому настроению, называются Рагануга. So Gadadhara Pandit is the guru of all those performing Raganika. И Гададхара Пандит является гуру тех преданных, которые находятся на пути Рагануга Бхакти. And we want to love Krishna like that, so he's also our guru. И мы хотим любить Кришну именно в таком настроении, поэтому он является, Шри Гададхара Пандит является нашим гуру. How important was yesterday? Поэтому можете себе представить, насколько велик был вчерашний день. Radharani said, but still, Radharani never gave instructions like another Pandit gave instructions. Конечно, это сама Радхарани, но она никогда не давала нам тех наставлений, которые нам даровал Шри Гададхара Пандит. So, Gadadhara Pandit, we can think so much more kind. Поэтому мы можем видеть его более милостивым. So, he was like a shadow of Chaitanya Mahaprabhu. Шри Гададхара Пандит был подобен, был тенью Чайтаньи Махапрабху. When we go to Mayapur, Chaitanya Mahaprabhu's birthplace and Gadadhara Pandit's birthplace, next door. Когда мы едем в Майпур, место рождения Чайтаньи Махапрабху, и Шри Гададхара Пандита рядом. Якшендра, you went there? Якшендра, вы там были? Очень сладостное место рождения Шри Гададхара Пандита. Нимай Пандит, Гададхара Пандит, like Нимай Пандит и Гададхара Пандит, они подобны, они тень Махапрабху. So close. Очень близкие его спутники. When Chaitanya Mahaprabhu took sannyas, Gadadhara Pandit left everything and went with him also to Jagannath. Когда Чайтанья Махапрабху принял сannyasу, Гададхара Пандит также отрекся от всего и отправился в Джаганатхапури. Chaitanya Mahaprabhu would go every day to hear the Bhagavatam from him. И Чайтанья Махапрабху каждый день слушал Бхагаватам от него. It's like we're hearing about Krishna now. Подобно тому, как сейчас мы слушаем повествование о Кришне. Some for first time. Некоторые в первый раз. Some second time. Некоторые во второй. Some millions of times. А некоторые уже миллионы раз. But no matter how much we speak or hear about Krishna, we think we never heard anything. Но сколько бы мы ни слышали, сколько бы мы ни слушали о Кришне, мы думаем, что мы так ничего и не знаем о нем. My Guru would speak the Bhagavatam so many times. Как Гурудев говорил Бхагаватам так часто, так много. Sometimes the body would say, Gurudev, you always speak this, you could speak something new. Gurudev said, I think I'm speaking for the first time. И преданные говорили, но Гурудев, вы постоянно это говорите, может, скажете что-нибудь новенького. Но Гурудев говорил, но мне кажется, что я все это говорю в первый раз. Like Krishna's beauty is ever fresh moment by moment, and his Harikatha also ever fresh moment by moment. Подобно тому, как Кришна, он вечно свеж из мгновения в мгновение, также и Харикатха, повествование Кришны, также всегда свежи и чисты. People should try to hear Katha. Поэтому все должны стараться слушать повествование Кришны Харикатху. Сарасвати Тхакур, Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, said, there is no shortage of anything in this world. Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур говорил, что в этом мире нет никакой нехватки. There is no shortage of сметана or гречка. В этом мире хватает и сметаны, и гречки. There is only one shortage of topics of Krishna. В этом мире не хватает только одной вещи, это повествование Кришны. How many are hearing about Krishna for first time? Сколько людей слушают о Кришне в первый раз? В этом мире есть только одна нехватка – это повествование о Кришне. Я не очень-то возвышенный преданный на самом деле, поэтому слушая от меня, вы не обретете большого блага. Но Гададхара Пандит — это сама Радхарани. He would also speak Bhagavatam. И он тоже говорил Бхагаватам каждый день.
When he would speak, he would simply weep oceans of tears. И когда он декламировал Бхагаватам, он просто рыдал, он просто рыдал. Have you been there to Чхотагопинатху? Вы были в храме Чхотагопинатху? Кто-нибудь был? Hello? Never been. Я не был. Не помню, говорит. Философ. He doesn't remember. Не помню, это хорошо. Of course you went there, Baba. Ну, конечно же, ты там был. That is very sweet place, even today. Очень сладостное место даже в нынешнюю пору. Even today, very quiet. Но если сейчас там очень спокойно. Have you been there? Дипурушу, мы там были. Imagine 500 years ago how it was. Представьте, каким это место было 500 лет назад. Chaitanya Mahaprabhu himself would hear from Gadadhara Pandita. И Chaitanya Mahaprabhu услышал Бхагаватам от Шри Гададхара Пандита. After Chaitanya Mahaprabhu's disappearance, Srinivasacharya came to Gadadhara to hear the Bhagavatam, to learn the Bhagavatam. После того, как Chaitanya Mahaprabhu оставил этот мир, Srinivasacharya он приходил к Шри Гададхару Пандиту и слушал. Наратам Такур приходил к Шри Гададхару Пандиту и слушал Бхагаватам. Гададхара said, I cannot read Bhagavatam because all his tears have destroyed. Гададхара Пандит сказал ему, что я не могу тебе прочитать Бхагаватам, потому что все мои слезы смыли шрифт. Мы говорим катху и смеемся, ха-ха-хи, но Шри Гададхара Пандит безудержно рыдал. Махапрабху лично слушал от меня. Mahaprabhu is not Radharani, he is Krishna trying to be Radharani. Махапрабху не Радхарани, он Кришна, который пытается стать Радхарани. So he wants to understand Radharani's mood, he has to hear from Radharani herself. И так как он хотел понять настроение Радхарани, он слушал от нее самой. So Mahaprabhu would hear, and then he would go night time in Gambira and he would practice everything he heard. Махапрабху слушал, и ночью, когда он ходил в Гамбиру, он практиковал услышанное. We should hear katha, then we should think about it after. Когда мы послушали катху, после мы должны размышлять о ней. These are the first three limbs of devotion: hearing, chanting, and remembering. Это первые три составляющих преданного служения: слушание, повторение и памятование. So go home, Matushka, and think. Поэтому, матушка, когда вы вернетесь домой, поразмыслите над этим. И если вы глубоко задумываетесь, у вас появится миллион вопросов. И тогда вы подумаете, ну что-то я не поняла, вот того, и вы придете, и вы снова послушаете. Someone develops greed. How can I hear more? How can I? И тогда человек разовьет жадность. Как же я могу еще больше об этом услышать? Even Chaitanya Mahaprabhu himself always hearing. Даже сам Чайтанья Махапрабху всегда слушал. So, Gadadhara Pandit was completely renounced. И Гададхара Пандит был совершенным отрешенным. One day Chaitanya Mahaprabhu came to him. Однажды Чайтанья Махапрабху пришел к Гададхару Пандиту. И он сказал: «О, Гададхара, я хочу тебе преподнести кое-что. Will you accept?» «Но примешь ли ты это?» Да. Then Mahaprabhu pushed away the sand and took out the deities and broke them. И тогда Махапрабху он раздвинул он убрал песок и deity of Gopinath. И тогда он презентовал ему божества Гопинатху. Парамешвари, have you seen that deity? Парамешвари, видели эти божества? Remembering? Помните? Очень замечательные. Most deities of Krishna, like this one is full size. Большинство божеств Кришны небольшого размера, но вот это большое. His waist very thin. Его талия очень стройна. Chest very broad. Широкая грудь. Don't see him too carefully. Но не очень-то всматривайтесь в него. If you see him, you'll forget this world. Потому что если вы увидите его, вы позабудете этот мир. And the only deity of Krishna you'll see is sitting. И это единственное божество Кришны, которое сидит. So many millions of temples of Krishna all over the world. Существуют миллионы храмов Кришны по всему миру. It is the only deity of Krishna you'll see in a sitting position.
Но это единственное божество Кришны, которое сидит. И Кришна не тот, который сидит в лотосе, а он сидит вот в такой вот. Это единственное божество, которое вы увидите в таком положении. Я уже слишком стар, чтобы так делать. Итак, как же это божество проявилось? Кришна is the attractor of everyone. Кришна привлекает всех. For the many names of God, we say Krishna. Существует у Бога существует много имен, но мы называем его Кришна. God has unlimited qualities. И у него также есть множество качеств. Therefore, he has unlimited names. И именно поэтому у него есть множество имен. Which is the best quality? И какое качество Кришны является наилучшим? Роман. Подумайте очень хорошо. Love. Sweetness. Нет, его сладость. If someone's sweet, then you love them. Если кто-то сладостен, то вы любите его. So God is unlimitedly attractive. Поэтому Господь очень привлекателен. That he is called Krishna. Поэтому его зовут Кришна. We are not attracted because we are attracted to this world. Но мы привлекаемся не им, а этим миром. That is our misfortune. И такова наша неудача. So 5,000 years ago he came and he attracted the hearts of the gopis. И 5,000 лет назад он пришел и привлек сердца гопи. He performed wonderful activities. И он совершал чудеснейшие деяния. He did the Govardhan. Он поднял Говардхан. He defeated Kali. Убил демона Кали. So he's, but the best of all his pastimes is Rasalila. Но самое лучшее, лучшим его развлечением является Расалила. In the middle of the night he played his flute, millions of gopis ran towards him. Когда он посреди ночи играл на флейте, миллионы гопи бежали к нему. To attain Krishna is not easy. Но не так-то просто обрести Кришну. So Krishna gave many excuses why the gopis should not be with him. И поэтому Кришна представил очень много оправданий, почему гопи должны находиться к ним. Swagatam Vamahava. Welcome gopis, welcome. Он сказал, добро пожаловать, гопи, добро пожаловать. Why have you come here? Зачем же вы пришли сюда? To see the nice forest of Vrindavan. Чтобы увидеть ночной лес Вриндавана. You should not stay with me. И вы не должны оставаться со мной. I am Brahmachari. Ты же Брахмачари. You are young ladies. А вы юные девушки. It's not good for you to be with me. Это нехорошо для вас быть со мной. You should go back to your husband. Вы должны вернуться к своим мужьям. Even if husband is very ugly. Даже если они такие уродливые. Stupid. Глупые. Poor. Бедные. Deformed. Уродливые, ну то есть с какими-то недостатками телесными. И все эти перечисленные качества вместе. То есть это Арджуна. Жена не должна его оставлять. Krishna is very strict, very hard. Кришна был очень строг и суров с ними. The gopis surrendered everything to him. Так или иначе, гопи всех себя и все отдали ему. When Krishna left, когда Кришна оставил их, the gopis became so much disappointed. Но гопи были очень огорчены. We left everything for Krishna. Мы оставили все ради Кришны. But he left us. Но он оставил нас. What a cheater. Что же он за обманщик? He's black inside and out. Он черный снаружи и внутри. Unsteady person. Он непостоянный. Out of ecstasy, they criticize him so much. И из-за того, что они испытывали такой экстаз, они критиковали его. But for Krishna, that criticism so much attracted. Like what they're saying with so much love. Но Кришна настолько привлекала эта критика, потому что они говорили это в настроении большой любви. Now we offer prayers to Krishna, but no love. Сейчас мы возносим молитвы Кришне, но у нас нет любви к нему. So Krishna hearing or not hearing, there is no guarantee. Поэтому нет гарантии в том, что эти молитвы доходят до него. The gopis abuse Krishna, you find that there. Но гопи ругает Кришну, и он находит это таким сладостным. Even Jatila and Katila. Даже Джатила и Кутила. So much they abuse Krishna. Они постоянно ругают Кришну. Jatila has no teeth. У Джатилы нет зубов. She's shouting. Но она кричит. And Krishna is, old woman, speak loudly, I cannot hear. Кришна, старушка, говори погромче, что-то я тебя не слышу. Because she's saying with so much absorption. Потому Krishna's drinking that.
Потому что она проникнута настроением глубокой погруженности, и Кришна все это слушает. Man priya mor kori kori bat sam vaisnuti hai te hori mani. Krishna says, when the gopis abuse me with bad language, it steals my heart more than the prayers of the gopis. Кришна говорит, когда гопи ругают меня, это крадет мое сердце еще больше, чем молитвы вет. So many topics. We are sitting very hard trying to remember Krishna, but cannot. Мы сидим, и нам очень сложно помнить. Мы сидим, прилагаем усилия для того, чтобы помнить о Кришне, но все равно мы не можем. Но гопи, они пытаются забыть Кришну, но не могут. Когда у нас нет Кришны, мы испытываем боль, но когда обретаешь Кришну, тоже испытываешь страдания. Gopis began searching everywhere for Krishna. И гопи отправились повсюду разыскивать Кришну. Even gopis asking the trees. Они даже спрашивали у деревьев. Animals. Животных. Have you seen Krishna? Which way did he go? Видели Кришну? Куда он направился? But they could not find him. Но они так и не могли его найти. Krishna can only be found when we are attracted by our devotion. Потому что мы сможем найти Кришну только тогда, когда мы привлечем его своей преданностью. Of all forms of devotion, the topmost is chanting the holy names. Из всех видов преданности наивысшим является воспевание святого имени. All gopis came together. И все гопи собрались вместе. It's like if one person shouts, maybe no one hears, but many shout together, then everyone will hear. Подобно тому, как один человек будет кричать, это будет не так громко, но если будет соберется толпа людей и начнет кричать, будет громко. Romanovich, when you go to the football. Поэтому Роман, когда вы отправитесь на футбольный матч, если вы будете один кричать «Иркутск, Иркутск», это будет не очень-то впечатляюще, но если соберется толпа людей и будут скандировать «Иркутск», тогда будет эффект. Так же ли? Many come together and chant. И Махапрабху говорил, вы спеваете, но не в одиночку. If we're not just chanting alone, but many together chanting. If we chant alone, Krishna hearing or not hearing. Вот поэтому нужно воспевать не одному, а вместе, потому что когда мы воспеваем одни, слышит ли Кришна нас? If you take one stick, you can break easily, but many sticks together, you cannot break. Одну палочку очень легко сломить, но если будет их несколько, то это будет тяжелее. Ekati ama nahi pai pal hari nama sankirtan. Alone, no strength to chant holy names. Поэтому в одиночку нет сил воспевать святое имя. Everyone should do it in group. Поэтому нужно воспевать совместно. Sometimes in group, sometimes alone. Иногда вместе, иногда одному. But this process of everyone coming together chanting holy names, this is called sankirtan. И вот этот метод совместного воспевания святого имени называется санкиртаном. И, Роман, если вы будете слушать и петь их, то вы позабудете об этом мире. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
so much feelings of separation. Все гопи воспевали святые имена в настроении разлуки. And Krishna appeared there. И тогда Кришна явился там. How could we make Krishna appear? Как же они заставили его явиться? Where does he live? Где он живет? Нахам чистами вайкунта йогинам гриесива татата чистати нара татата масахта нара Кришна. Кришна говорит, о Нарада, я не живу на Вайкунтхе. I do not live in the hearts of yogis. И я не живу в сердцах йогов. I live where the devotees chant by me. Я живу там, где преданные повторяют мое святое имя. So Krishna appeared there. Так Кришна явился там. And how did he appear? Каким образом? Very sweetly. В своем очень сладостном облике. Krishna wore his cloth like this. Кришна носил одежду, держал одежду вот так. Like beggars, they have clothes like this. А как у тех, кто собирает милостыню, они держат одежду таким образом. No kapusta, like да им нечего поесть, то есть нет капусты. Они просят, о матушка, пожалуйста, подай мне что-нибудь. И таким образом он собирает пожертвования. Krishna also appeared like that, with his cloth like this. И Кришна также пришел, держа свою одежду подобным образом. Means I have done оскорбление. Это значит, что я совершил оскорбление. Please forgive me. Пожалуйста, простите меня. Put your angry mood here. И свое гневное настроение положите сюда. Vada Maharaj, Man Manidhara. Give your angry mood to me. Forgive me. Положите мне сюда свое настроение гнева. Кешам Маруч Сори Смаямана Мукхатидам Питамбара Дхавашакшат Ман Матамамата. Шукадева Госвами говорит. How Krishna looked at that time? Ну, как Кришна выглядел в то время? He was smiling sweetly, slightly smiling. Он тонко, сладостно улыбался. Ashamed. Был пристыжен. Gopis have so much love for me like that. О, гопи так меня любят, я и не подозревал. Because love never reveals itself open. Потому что любовь никогда не являет себя открыто. In Russia, 50 times I love you, I love you, then it's divorce. В России 50 раз я люблю тебя, я люблю, а потом развод. Света, divorce? Света, вы разведены? I don't know. And how many here divorced? Сколько здесь людей разведенных? What's your name, mother? Как вас зовут? How many times your husband said, I love you, I love you? Сколько раз муж говорил вам, что любит вас? Anyway. Так или иначе. But in India, no. Но в Индии вы такого не увидите. Love should be kept hidden, secret. Потому что любовь держат тайком, украдкой. Подобно тому, как мы зажжем благовоние и закроем комнату, тогда запах станет очень сильным. Это значит, что если вы держите свое настроение внутри, оно становится очень крепким. Но когда вы говорите, вы раскрываете окна, тогда все потеряно. So gopis never say directly to Krishna, I love you. Поэтому гопи никогда не говорят Кришне, я люблю тебя. Krishna hearing first time, how much. Но и впервые Кришна увидел, насколько они его любят. So he felt ashamed. И поэтому он услышал, как они его любят. Like a criminal. Он был пристыжен, он чувствовал себя как преступник. So you catch him stealing? Когда вы его возьмете с поличным. So Krishna like that. И Кришна. That time he exhibited a beauty million times more than like he exhibited beauty like millions and millions of people. Тогда он представил свой облик подобный миллионам купидонов. Shakshat manmata manmata. Nice word. Хороший стих. Cupid charms the mind of everyone. Купидоны чаруют ум каждого. Krishna Sakya is a true. Krishna Sakya is a true. When someone becomes mad and lusty, they say in love, that person becomes mad. На самом деле, когда кого-то охватывает вожделение, этот человек просто становится безумцем. Cannot eat, cannot drink, cannot sleep, mind always. Не может ни есть, ни пить, ни спать,
ум всегда его беспокоит. So Cupid turns the mind of everyone in this place. Поэтому Купидона, они вспахивают, сбивают умы каждого в этом мире. Who is making everything go? Cupid. Who is driving this material world? Кто управляет этим материальным миром? And who is driving him? А им кто рулит? Cupid. Купидон. Yes. Вожделение. For money, for smetana, for women, for power, anyhow. За деньгами, за сметаной, за женщины, за силой. Купидон. Cupid charms the mind of everybody. Поэтому он захватывает умы каждому. Why people working so hard 12 hours a day? Why? Зачем люди так тяжело трудятся по 12 часов в день? Для чего? Чтобы отдать жене. Потом жена тоже что-то как-то отплатит. Купидон. И он просто сводит всех с ума в этом мире. Кришна настолько привлекателен, что... Krishna is so beautiful at that time, he turns the mind of millions of people. Но Кришна был настолько привлекателен, что в тот момент он привлек умы миллионов Купидонов. Each universe has a Cupid. В каждой вселенной есть Купидон. And Krishna attracts all of them. И Кришна привлекает их всех. So one wants to become free from material attraction, the only way is by attraction. И если кто-то хочет оставить свое влечение к материальному миру, это можно сделать только одним образом, это развить привязанность к Кришне. That time Krishna manifested such a sweetness. И вот в тот момент Кришна проявил такой сладостный облик. When a guest comes to your house, first thing you say is take a seat. Когда гость приходит в ваш дом, первое, что вы делаете, это предлагаете ему присесть. If the gopis are in the forest, there is no seat. Но гопи в лесу, и там негде сесть, нет сидений. The gopis wear very fine cloth. И на гопи были очень тонкие одежды. Во Враджи, именно сейчас, девушки носят, женщины носят, покрывают свою голову платком. И эта одежда очень тонка, что вы можете их видеть через эту ткань. И гопи сняли свои одежды, так как было много, они делали сидения для Кришны. И Кришна сел на это сидение. That deity of Krishna, surrounded by the gopis, controlled by the affection of the gopis, that is called Gopina, and Mahaprabhu gave that to Gaurav. И это божество, когда Кришна сидит с гопи, и когда он находится во власти гопи, Кришна называется Гопинат. И именно это божество Махапрабху дал Гададхаре Пандиту. Понимаете, Кундалата? Все правильно? Где она стоит? Почему вы там спрятались? Преступники. Вот таково это божество. Which Krishna we love? Which Krishna we want to love? We want to love that Krishna. Это наше божество. Какого Кришну мы хотим любить? Мы хотим любить этого Кришну. Этот Хара Пандит наш гуру, поэтому он проявил это божество миру. Сейчас мы ничего не понимаем, и я ничего не понимаю. Но надеюсь, что какой-то хи попадает внутрь, какой-то топленый масло попадает внутрь. И в день явления Шри Гададхары Пандита мы помним все эти вещи. Which Krishna we want? Какого Кришну мы хотим? Krishna is always controlled by Radhika, subordinate to Radhika. Тот Кришна, который всегда с Радхикой, который находится во власти Радхики. Any questions from the people? Есть какие-то вопросы? Света, any questions? Света, у вас есть какие-то вопросы? Yes, sir. What's your name? Как вас зовут? Скажите, пожалуйста. Is that your brother? Ваш брат? Это Кшендра ваш брат, нет? Вопрос у меня к такому порядку. Чем отличается от принятия пищи, допустим, сосиска или капуста? В чем, почему сосиска тяжесть больше?
If you chop the head off a cabbage, it doesn't run around bleeding. Если отрубите голову. Если вы отрубаете голову капусте, она же не бегает и не кричит. Если вы отрубаете голову капусте, она же не бегает и не кричит. We have to eat. Мы должны что-то употреблять в пищу. So we should сидите. So we should take something which is good for us and good for others. Мы должны принимать в пищу то, что благоприятно нам, и то, что будет хорошо для других. Если мы убиваем животных, то это причиняет беспокойство другим. It's true, God is killing. Вы правы, что мы убиваем и капусту, и сосиски. But still, scripture gives permission for vegetarian diet. Но все же в писаниях существует упоминание о том, что о вегетарианской диете. Если вы едите и убиваете животных, то вы должны будете пожинать плод, то есть вам придется страдать. Убивать растения также это грех, правда. Поэтому преданные, они не просто вегетарианцы. Everything we cook, we offer to Krishna. Все, что мы готовим, мы предлагаем Кришне. And then that food becomes free from fault. И когда мы предложили эту пищу, она освобождается от греха. Okay. Understand. Понимаете? Everything we cook, we should offer to the Lord, because everything belongs to Him. Все, что мы готовим, мы должны предлагать Господу, потому что все принадлежит Ему. And he only accepts vegetarian food. Но он принимает только вегетарианскую пищу, которая предложена. Just become vegetarian for one month. Просто станьте вегетарианцем на один месяц. Your whole life will change. И вся ваша жизнь изменится. Your vision of this world will be different. И вы другими глазами посмотрите на этот мир. Feelings will come, compassion, universality. Придет определенное чувство сострадания. Just try. Просто попытайтесь. И если вы употребляете чистую пищу, то ваш ум тоже очистится. Но если мы пьем водку, курим и едим животных, то это не очень хорошо для нас. Мы не сможем понять духовную жизнь, мы не можем думать должным образом. У всего есть, на все есть определенный уровень. Если вы не милостивы к животным, тогда и Господь не станет милостив к вам. Юрий, постарайтесь в течение месяца быть вегетарианцем. Butter you can take, butter milk doesn't kill. When you milk a cow, you don't kill it. Молоко, масло вы можете принимать, потому что когда вы доете корову, вы же ее не убиваете. Some people, some devotees even are vegan. Некоторые преданные, они веганы. Но все, слава Богу, сметану есть можно. We take milk, cheese, everything. Мы пьем молоко и едим сыр. But eggs we do not take. Но не яйца. Egg is menstrual cycle of chicken. Потому что яйца это менструальный цикл курицы. So, you can give that to someone else. Ну отдайте кому-нибудь другому, кто хочет. Okay, you did an answer? Я ответил на ваш вопрос. The man next to you is a doctor. Вот рядом с вами сидит человек, он по профессии врач. Доктор, я сын. He can explain so many benefits for health also. И он может объяснить вам очень много преимуществ, которые вы получите, став вегетарианцем, именно для вашего здоровья. Vegetarians live 7 or 8 years longer than meat. 7 years. Вегетарианцы живут на 7 лет дольше, чем мясоеды. Less cancer than meat. И меньше заболеваний раком, очень много различных вещей. Okay.
Пытайтесь в течение месяца никакого алкоголя, никакой водки, никакого мяса. Один месяц. Могу спросить, сколько вам лет? 55 лет вы уже на этому отдали. Посвятите теперь один месяц. Немного повторяйте святое имя. И вы увидите, как вы будете себя чувствовать. Okay. Что-то еще? Where's this one? Stand up. Where's this one? Еще раз встань, пожалуйста. Посмотрите, сильный парень. Гигант. Whole life he never ate. Он с рождения вегетарианец. Mike Tyson is vegetarian. Майк Тайсон тоже вегетарианец. Мухаммад Али. И Мухаммед Али. In India there's millions of people never touched their whole life. They're perfectly healthy. В Индии есть миллионы людей, которые никогда не касались мяса, и они находятся в добром здравии. If you give a chicken leg to a baby, will it eat it? Если вы дадите живую курицу ребенку, он ее съест. Детям на самом деле это не нравится. Где ваши дети? Ее дети вегетарианцы с рождения. Сколько лет вашему сыну? Наверное, много. No comment. Без комментариев. If you become vegetarian, you'll look more healthy. It's true. Но если вы станете вегетарианцем, вы будете хорошо выглядеть. Romanovich, he glows. You can tell, vegetarian. Romanovich, you can tell by looking at him. Вы можете поговорить вот с Романом, вот он вегетарианец. В прошлый раз Рамадан Махарадж приезжал, он сказал мне, не ешь мясо. С этого момента я перестал есть курицу и рыбу. Ask Yuri, how do you feel? Юрий, вы поговорите с Романом, как он себя чувствует теперь? Лучше, чем было. A lot better, a little bit better. Намного лучше или чуть-чуть лучше? Намного. Вот. Talk to him. Talk to anyone who did it. Поговорите со всеми вегетарианцами. They say best thing I did in their life. My life is best thing. Многие говорят, что это самое лучшее, что я сделал в своей жизни. И я тоже так считаю. Wow. О своей жизни. Yes. Да, ваш вопрос. What's your name? Как вас зовут? Ро. Ро, no problem. Проблема. If you want to go there, yes, do. Если хотите быть сыроедом, пожалуйста. Только не приглашайте меня на обед. Я знаю, это очень хорошо для здоровья. Главное здесь состоит в том, что все, что мы употребляем в пищу, мы должны предлагать Богу. Вы сыроед? Хорошо, я тоже был когда-то. Это очень хорошо для здоровья. Продолжайте. Start to chant. Начните повторять святое имя. Monkeys also raw foodies. Обезьяны тоже сыроеды. No comment more necessary. Ну, больше ничего не буду говорить. Monkey has no spiritual life. Обезьяны не занимаются духовной практикой. Raw food is good, but without the name of Krishna, it's not so much beneficial. Сыроедение это хорошо, но если вы при этом не будете повторять святое имя, то
не обретете должного блага. Морковка will not save you at the time of death. Морковка не спасет вас в момент смерти. Еще что-то? Yes, ego, ego. Is your mother chanting? Ваша мама повторяет это имя? Что если человек наслаждается в этом мире, это плохо. А если я получаю долю наслаждения при повторении святого имени? Скучно победить желание. Писание не запрещает наслаждение. Спросите permission, but in a way by which we will not be degraded. То есть ваш вопрос был то, что вы когда повторяете святое имя, вам это нравится. Да? If you please Krishna, you'll be happy. That is automatic. Потому что когда вы радуете Кришну, то и вы тоже счастливы естественным образом. Но старайтесь повторять для счастья Кришны, и это будет настоящим воспеванием. Что-то вы сейчас опечалились. Вначале, конечно, так, мы воспеваем святое имя для собственного наслаждения. But in the beginning, Krishna gives such a taste to us. Поэтому в самом начале Кришна он дает нам вкус. Otherwise, how devotees can give up all these things? So much taste is there. Иначе как преданные оставят свои пагубные привычки, потому что у них развился к этому большой вкус. As you become purified, more will think, oh, I will do devotion for Krishna's happiness. Но по мере очищения мы будем думать, я буду совершать преданное служение исключительно ради счастья Кришны. How many do every day? Сколько кругов вы повторяете каждый день? Four. How long have you been vegetarian? Как долго вы вегетарианец? From today. С сегодняшнего дня? Okay, try it. Do it completely. Останьте полным вегетарианцем. Even in dreams, don't go to the sausage. Даже во сне не мечтайте о сосисках. Have to do something properly. Мы должны чему-то хорошо следовать. When you come to India. Когда вы приедете в Индию? Mother will come also. А ваша мама приедет, да? You come there, then you'll get so much better. Если вы приедете в Индию, то вы получите большое благо. Okay, Olga, start your challenge. Хорошо, Ольга, начните повторять святое имя. Okay. Хорошо. What will you think of when you die? О чем вы будете думать в момент смерти? If you think of anything in this world, you'll take birth again. Если вы будете думать о чем-то в этом мире, то вам придется родиться снова здесь. If you can remember Krishna at the time of death, you will not take birth again. Но если вы будете помнить о Кришне, то вы здесь больше не родитесь. If human form is given for that, practice. Поэтому человеческая форма жизни предназначена для духовной практики. Вы будете посещать программу в Иркутске? Поговорите с преданными, они вам все объяснят. Вы работаете, нет, да? Jobs come and go like hair, no problem. Кого-то приходит и уходит, как волосы выпадают и растает, не проблема. Hare Krishna. Anything else? Что-то еще? Yes, Yuri. Да, Yuri. Еще, может, как от меня говорим, да, есть еще такое высказывание или убеждение, что этот мир, это и есть ад. Так это по-моему? I remember you from last time, I remember. Я вас помню. You were sitting in the front. You had two other friends also. Да, с вами были два друга. I was alone. Question was, say this one, but there is also concept.
This world can be heaven, this world can be hell. Depends on how you are. По-разному. Зависит от вашего видения. Этот мир может быть для вас и адом, может быть и раем. Иркутск in winter? Иркутск зимой. How is that? Каково это? Hawaii in winter? How is that? И Гавайи зимой. Heaven and hell also here in this world. В этом мире также есть и рай, и ад. There is also heaven and hell, celestial planets and hellish planets. Есть рай и ад в понимании, что есть высшие райские планеты и низшие адские планеты. In the bottom of the universe, there's hellish planets. Внизу нашей Вселенной есть адские планеты. In the upper planets, celestial planets. А высшими планетами являются райские планеты. But this earth is the best because it's in the middle. Но лучше всего находиться посередине, где сейчас мы на Земле. This 14 planetary systems, the Earth is middle. Существует 14 планетарных систем, но Земля находится посередине. Best for spiritual life. И это является лучшим местом для духовной практики. Why hellish planets so much suffering can only bring to Krishna? Почему? Потому что на адских планетах очень много страданий, и там невозможно думать о Кришне. And celestial planets so much enjoyment cannot bring to Krishna. На адских планетах душа вкушает очень много наслаждений, и может на райских планетах очень много наслаждений, и душа не может там помнить о Кришне. Поэтому лучше всего быть посередине на Земле, где не так много счастья, не так много страданий, не так много наслаждений. Подобно тому, как люди в Сирии сейчас, это подобно аду. И вот на этой земле также есть и ад, и рай. So Krishna says, Abrahma Bhuvana Loka Puna Abhikilo Arjuna. No try for any position in the material world, whether heavenly planets or hellish planets. И Кришна говорит Арджуне, не стремись к положению в этом мире на высших планетах или на низших планетах. И там ты будешь пребывать временно. Vihatvata Puna Jamma Nehti Mati Sodhi. Think of Krishna, remember him, give up his body, go up to Krishna, never return again. Думай о Кришне, помни о нем, в момент смерти ты оставишь это тело, уйдешь в его вечный обитель и никогда не вернешься сюда. В этом мире нет любви. Только вожделение, похоть. Lust means for your own happiness. Вожделение значит для вашего собственного счастья. Love means for the happiness of the other person. А любовь значит ради счастья других. This world only lust. Но в этом мире только вожделение. Beautiful girl, everyone loves her. Красивая девушка, всем нравится. Бабушка? Но бабушка никому. Everyone wants their own. Потому что все рассматривают как объект собственного наслаждения. If we love our parents, our friends, why they give us happiness? Мы любим наших родителей, друзей, но почему? Потому что они доставляют нам счастье. Это тоже эгоистично. Love for Krishna is not like that. It's only done for Krishna's happiness. Но любовь по отношению к Кришне не такова. Все действия совершаются только ради счастья Кришны. Юрий, you've seen a lot in this world, right? Юрий, вы же многое повидали в этом мире, правда? Anyone love you? Кто-нибудь по-настоящему любил вас? I don't know. Everyone just use you. Нет, все просто использовали вас. Everyone has desires, they want things from you. У всех были какие-то свои эгоистичные желания, и они требовали это от вас. Only devotees can give us love because they don't need anything. Но на самом деле только преданные могут даровать нам истинную любовь, потому что им от нас ничего не нужно. Они свободны от материальных желаний, поэтому они могут дать вам чистую привязанность и любовь. Подумайте об этом. Харе Кришна. Кто-нибудь споет? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare
Get out!
Jai Guru Gauranga Bandar Bodhavi Sivadharat Marajuki Jai Krishna Balaram Juki Jai Krishna Balaras Bajasisimad Bhakti Vidhan Narayan Vasai Maharaj Ki Jai Srivat Jivad Guru Srivati Pagyan Kesat Vasai Maharaj Ki Jai Srivati Jivana Janadan Vasai Maharaj Ki Jai Shri Bhakti Dhan Swami Maharaj Ki Jai Shri Jaka Guru Bhakti Siddhan Saraswati Thakur Sri Prabhupada Ki Jai Jai Nand Kodi Vaishnav Vrinda Ki Jai Sambed Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai Gaur Premanandu Shri Mata Kiri Dhan Pujamadasa Maharaj Ki Jai Everyone stay for prasad. Пожалуйста, оставайтесь все на прасад, на вегетарианское угощение. It's illegal to go without eating something. Не уходите, пожалуйста.